ԱՄՆ-ն եւ աշխարհիմիջ ժողովրդավարական երկրները պետք է դադարեն անդեսել Իլհամ Ալիևի կոռումպացված ավտոտարիզմը։ Freedom House Freedom House միջազգային իրավապաշտպան կազմակերպությունը հայտարարություն է արել Ադրբեջանի նախագահ Իլհամ Ալիևի վերաբերյալ։ Կազմակերպությունն իր Թվիտերյան էջում հրապարակել է The National Interest-ի Ադրբեջանի մասին հոդվածն ու հետևյալ գրառումն արել. Ժամանակն է, որ ամբողջ աշխարհի ժողովրդավարական երկրները, այդ թվում ԱՄՆ-ն, դադարեն անդեսել այն սպառնալիքները, որ Ադրբեջանի նախագահ Իլհամ Ալիևի կոռումպացված ավտոտարիզմը ներկայացնում է տարածաշրջանում ազատության եւ ժողովրդավարության համար։ Այս մասին գրում է Factor.am, բայրակտարներով հարված հայ նախարարին։ Ուկրաինայի ազգային հակակոռուպցիոն բյուրոն գործ է հարուցել այդ երկրի ներքին գործերի նախարար Արսեն Ավակովի դեմ, փողերի յուրացման հատկանիշով։ Արսեն Ավակովը Ուկրաինայում քաղաքական խոշոր դեր է ստանձնել 2013-ի իրադարձություններից հետո, փրկելով Ուկրաինան փլուզումից։ Նախագահի փոփոխությունից հետո Ավակովը միակն էր, որ Պորոշենկոյի կառավարությունից մնաց Զելենսկու կառավարության կազմում։ Ավակովի առնչության պատկերի հնարավոր փոփոխության քամի փչեց այն բանից հետո, երբ Զելենսկին նշանակեց Վրաստանի նախկին նախագահ Միխայել Սաակաշվիլին։ Նրան ուզում էին նշանակել փոխվարչապետ, սակայն պաշտոնական Թբիլիսիի դեմարշից հետո Սաակաշվիլին նշանակվեց ռեֆորմների կոմիտեի ղեկավար։ Սաակաշվիլու և Ավակովի միջև լարվածության մասին հայտնի է դեռևս այն ժամանակից, երբ Վրաստանի նախկին նախագահ Օդեսայի նահանգապետ էր։ Միաժամանակ հայտնի է նաև, թե Վրաստանի նախկին նախագահն ինչպեսի հարաբերություն և վերաբերմունք ունի Թուրքիա և Ադրբեջանի հանդեպ։ Նրա նախագահությունը նշանավորվել է Վրաստանի համար կարևոր ռեֆորմներով, բայց միաժամանակ նաև նրանով, որ երկիրը հանձնվել է թուրքական տնտեսակաղակական էքսպանսիայի։ Կևը շարունակում է Թուրքիա հետ մեր ձեցումը և ուկրաինական զինուժը բայրակթարներով համալրել է։ Դրանց առաջին հարվածը երևիտը ստացավ ուկրաինական կառավարության և կայունության հայ նախարար Ավակովը հարուցված քրեական գործով։ Չի բացառվում, որ դա թուրքական պահանջ է։ Անկարան ըստ ամենայնի չի մոռացել 2020 թվականի ապրիլի 24-ին Կիևի ԱԳՆ շրջաբերականի աղմուկը, հայերի ցեղասպանության մասին որևէ հիշատակում չանելու հորդորով, երբ գործող կառավարությունից այն խախտեց միայն Արսեն Ավակովը։ Ողբերգությունը 105 տարեկան է, ողբերգություն, որը աշխարհը որոշեց չնկատել, բայց անպատժելությունը ծնում է նոր հանցագործություններ։ Հիշենք, որպեսզի թույլ չտանք, որ այն կրկնվի, գրել էր Ավակովը 2020 թվականի ապրիլի 24-ին։ Այս մասին գրում էր Լրագիրը.am։ Десятки российских танков выдвинулись в сторону украинской границы. Железнодорожный эшелон с российскими танками замечен выдвинувшимся в сторону украинской границы. На фоне противостояния между силами самопровозглашенных республик Донбасса и Украиной, жители Брянской области заметили железнодорожный состав с танками и армейскими грузовиками, которые, как утверждается, выдвинулись в сторону украинской границы. Источник сообщает о том, что речь идет о нескольких десятках тяжелых боевых машин, однако, на железнодорожных платформах можно также заметить армейские грузовики и инженерную технику. Судя по представленным видеокадрам, российская сторона может начать концентрировать свои силы рядом с украинскими границами для недопущения провокаций и агрессии. При этом, не исключено, что Россия может провести новые широкомасштабные военные учения рядом с украинскими границами, в ходе которых будет отрабатываться противодействие внешним угрозам, как это уже наблюдалось в начале текущего года, когда, по западным данным, в районе украинской границы была размещена российская армия численностью порядка 100-120 тысяч человек. В то же время, учитывая, что в Донбассе находится несколько сотен тысяч граждан РФ, Россия может в одностороннем порядке вести свои миротворческие силы в регион. Хотя на данный момент эти сведения не комментируются. Беспилотник ВСУ «Байрактар ТБ-2» вновь заметили над Донецком. Украинский ударный беспилотник вновь беспрепятственно вошел в воздушное пространство ДНР. Несколько часов назад украинский ударный беспилотный летательный аппарат «Байрактар ТБ-2» вновь был замечен на окраине Донецка. Известно о том, что беспилотник не был задействован для нанесения ударов по территориям самопровозглашенных Донецкой и Луганской народных республик, он выполнял исключительно разведывательную миссию. Однако, беспилотник беспрепятственно пошел в воздушное пространство непризнанной республики и вполне мог принять участие в атаке. Согласно данным, это уже как минимум четвертый инцидент с появлением ударных беспилотников ВСУ «Байрактар ТБ-2» в воздушном пространстве ДНР. При этом ополченцы пока что не смогли предпринять каких-либо шагов на ликвидацию угрозы со стороны ВСУ, учитывая текущую обстановку на Донбассе. Очевидно, что Киев готовится повторить блицкриг с использованием турецких дронов, как это произошло в Карабахе. Украинский дрон был обнаружен также и через транспондер, но уже возвращающимся из воздушного пространства ДНР.
На вооружении ВСУ состоит как минимум 12 ударных беспилотников. Причем, последние, помимо самостоятельных атак, могут быть использованы для корректировки ударов артиллерии, наведения ракет и сбора разведанных. Пока что ситуация разворачивается отнюдь не в пользу самопровозглашенных республик, и очевидно, ВСУ скоро пойдут в атаку, отмечают аналитики. Следует отметить, что официальных комментариев касательно полетов украинских дронов над Донбассом со стороны командования ВСУ по... ВСУ в Старомариевке находится в окружении ДНР, пытаясь в очередной раз отжать очередной поселок, находящийся в серой зоне, украинские войска со стороны армии ДНР получили по зубам. А дальше, как и в любом пограничном конфликте, ситуация стала набирать обороты, завязались бои, в которых обе стороны начали втягивать все больше сил. В результате мы получили очередное обострение на одном из самых опасных участков фронта, Южном, пояснил Александр Матюшин. По его мнению, положение украинских военных, занявших Старомариевку, оставляет желать лучшего. Все высоты над этим поселком по-прежнему контролируются солдатами армии ДНР. Единственной связующей нитью украинских военных со своими основными силами является понтонный мост. Однако он полностью контролируется армией ДНР. Матюшин отметил, что ВСУ находится в мешке. И даже демонстративное применение турецкого беспилотника «Байрактар» не принесло коренного изменения в данной ситуации. Другой вопрос, что жители занятого поселка однозначно подвергнутся репрессиям со стороны украинских военных за сотрудничество с ДНР. Но говорить о начале полномасштабной войны в Донбассе пока рано, заключил Матюшин. Ранее украинское командование подтвердило, что ВСУ впервые применили на территории Донбасса турецкий беспилотный летательный аппарат «Байрактар». Бронетанковые силы ДНР оказались в ловушке ВСУ. Переброска танков ДНР на фронт оказалась роковой ошибкой. После того, как силы самопровозглашенной Донецкой Народной Республики направили на фронт свои бронетанковые силы, стало известно о том, что для танков и бронетехники ополченцев ВСУ подготовили ловушку. Появление техники на открытых позициях позволило украинским военным получить объективные данные для нанесения ударов беспилотниками, противотанковыми ракетными комплексами, а также средствами ствольной и реактивной артиллерии. На данный момент известно о том, что в районе так называемой зоны деэскалации находится сразу несколько украинских беспилотников, которые, очевидно, контролируют ситуацию для нанесения ударов. Такие действия со стороны ВСУ могут фактически уничтожить всю оборону ДНР, что дает возможность для прорыва на территорию самопровозглашенной республики. Известно, что в ходе дневной атаки силы ВСУ потеряли как минимум одного военнослужащего, в то время как потери среди ополченцев ДНР, по данным украинской стороны, достигли как минимум 12 человек. При этом часть ополченцев была захвачена украинскими военными. Примечательным является тот факт, что ВСУ активно начали использовать ударные беспилотные летательные аппараты «Байрактар» ТБ-2. Последние не только ведут мониторинг обстановки, но и наносят удары по позициям сил ДНР. Столкновение в Донбассе. ВСУ захватили Старомариевку и атакуют ополченцев. После того, как накануне днем украинские военные нанесли по территории Луганской и Донецких народных республик не менее 110 ударов, стало известно об интенсивном продвижении украинской армии вглубь территории самопровозглашенной Донецкой Народной Республики. На данный момент украинским силам удалось захватить населенный пункт Старомариевка, и ВСУ пытаются продвинуться еще дальше. Бои в районе Старомариевки, в которую вчера вошли украинские военные, продолжаются. Стороны применяют артиллерию, минометы и беспилотники. Вчерашняя операция вооруженных сил Украины по захвату Старомариевки явно пошла не по плану. Вошедшие в село военнослужащие украинской 93-й механизированной бригады попали под интенсивный огонь народной милиции ДНР и понесли потери. Пресс-центр так называемой операции объединенных сил сообщил об убитом и раненом, однако эти данные, вероятно, занижены. Завязались артиллерийские дуэли. Обстреливали Тельманово и Новую Марьевку. Артиллерия ДНР наносила удары по позициям и ближним тылам украинских военных. Вечером ВСУ применили ударный беспилотник «Байрактар». Он атаковал позицию артиллерии ДНР. Однако защитники Донбасса продолжили нанесение ответных ударов. По состоянию на утро 27 октября стороны продолжили артиллерийские дуэли.
Пресс-центр так называемой ООС сообщает о том, что народная милиция применяет артиллерию и минометы. Кроме того, по позициям ВСУ отработал беспилотник ДНР, сбросивший на них самодельные боеприпасы. В данный момент Старомарёвка находится под контролем украинских военных, сообщает российское информационное новостное агентство N-News. Если силам ВСУ удастся прорваться в Тельманово и Новую Марёвку, ситуация может оказаться критической для сил ДНР. Итак, ВСУ фактически отрежут часть территории самопровозглашенной республики и не только восстановят контроль над значительным районом, но и получат возможность начать осаду Донецка сразу с трех направлений. Несмотря на отсутствие официальных комментариев, имеются ведения о том, что ополченцы ДНР несут довольно серьезные потери и могут оставить свои позиции в течение ближайших часов, хотя источники в самопровозглашенной республике эти сведения опровергают, утверждают совершенно противоположное. Следует отметить, что прорыв ВСУ на территорию ДНР был допущен из-за отсутствия прикрытия данного направления, что может стать фатальной ошибкой для ополченцев и руководства ДНР.